Здравствуйте, меня зовут Дана Арбатская, мне 25 лет. Я учусь в ГИТИСе в мастерской Иосифа Леонидовича Рахельгауза. Владею профессионально спортивно-бальными танцами, художественной гимнастикой занималась и также занималась профессионально волейболом и плаванием. Очень люблю в свободное время, если есть возможность, водить гидроцикл. И также безумно сильно люблю танцы. А еще я люблю готовить, потому что отношусь к этому как к творчеству. Спасибо.